Всем привет, дорогие друзья, с вами Макс, и сегодня у нас наконец-то обзор журнала «Черепашки ниндзя. Боевая четверка» 2010 года. Если вы хотите закрыть это видео и уйти с канала, то давайте я вас остановлю карточками Черепашки ниндзя, например, запакованными бустерами, то есть прямиком из 2010 года. Например, я, кстати, хотел бы сказать, что, например, вот эти карточки я уже, в принципе, обозревал, открывал. У меня еще чуть осталось, но на канале вы их можете найти по ссылке в описании в плейлисте. Еще у меня осталось вот такое вот, например, лего-каталоги, которые я никогда, не показывал вам, наверное, на камеру, но они у меня есть. 2011 год, например, 2012 и 2015. То есть довольно-таки старенькие. Если вы хотите обзор на них, то... Не, подожди, сначала я вам их показываю, короче. Далее говорю... Ой, кстати, я забыл про Человек-паук еще запакованной карточки. Далее я вам показываю еще Супергонки, первый выпуск, и Трансформеры Прайм, первый выпуск. Трансформеров Прайм у меня, по-моему, сколько? Выпусков 9 или 10, где-то так. Супергонок тоже примерно столько. То есть, если вы хотите Супергонки или Трансформеры, либо какой-то обзор из вот этих вот каталогов, напишите, спустите сейчас в комментарии по-быстренькому, напишите, что следующее, на что следующее сделать обзор. Я обязательно сделаю обзор, потому что почему бы и нет. Вот. Либо Супергонки журнал, либо Трансформеры Прайм журнал. Вот. Все, это была коротенькая рекламка самого себя. И давайте, наверное, начнем. Не забудьте нажать на красную. Не забудьте подписаться на группу ВКонтакте, в которой вы можете обмениваться, покупать, продавать, просто показывать свои редкие карточки. Черепашки ниндзя боевая четверка, Супергонки, Скуби-Ду, Трансформеры Прайм, Человек-паук. Все это у нас будет в группе ВКонтакте. Также я буду сюда скидывать абсолютно все журналы, которые у меня есть, просто сканами страницы, чтобы вы их могли прочитать просто как страница в группе. Подписывайтесь, ссылка в описании. Кнопку подписаться, на колокольчик и лайк можете поставить. Поехали. Так, новинка, черепашковая коллекция карточек для обмена. Черепашки ниндзя боевая четверка, выпуск 6. Здесь у нас две карточки. Это Кейси Джонс и... Так, а ну-ка. Вот, красиво. Красиво, если я буду вот так вот фокусить. Кейси Рафаэль. И вторая карточка это Драконолицей. Так. Теперь опять придется фокус делать. В драку 8 карточек в каждой упаковке, карточки по теме, они у меня все есть. И давайте откроем, потому что обложку долго держать это тоже не очень круто. Так, я пытаюсь выставить по кадру, чтобы было красивее. Так, если вам что-то интересно, то вы можете прочитать сами, в принципе, поставить на паузу. Здесь у нас привет, добро пожаловать в убежище. Смотри, что мы нашли. Тайное послание от одного из Ninja Food. Так, я сейчас сяду лучше. Может быть, мне так удобнее будет, если я на кресле. Блин, а так удобнее реально. А то я на корточках сижу, обозреваю выпуск. Так, игра колода против колоды. Это правило новой игры. Давайте, наверное, вот так вот буду делать, приближать. Оп, и вы будете видеть отлично правила, которые вы можете прочитать и играть с этими карточками. Далее словарь ниндзя, содержание. И в следующем выпуске Эйприл Анил начинает расследование. Так, поехали дальше. Так, из кадра, пожалуйста, уберитесь. Приключения ниндзя комикс, который я читать не буду, но я дам возможность вам прочитать этот комикс самим. Можете прямо таки сейчас заскринить и читать спокойно этот комикс сами. Поехали головоломки черепашки ниндзя. Слова в квадрате. Блин, ну тут, кстати, наверное, уже все ответы я написал, да? А, нет, смотрите, ну, только тут, правда, ну, ладно. Можете, если что, тут тоже заскринить, тоже порешать. Слова в квадрате, попробую найти эти черепашковые слова в квадрате. Я тут тоже, походу, наспойлерил. На опознание, кстати, очень интересная штучка. Тут прикольно. Зеркальное отражение и... Разгадай кроссворд с помощью картинок-подсказок. Ну, это тоже, в принципе, легко. Первые выпуски очень легкие, а потом, кстати, бывают и такие задачки, над которыми нужно подумать, либо очень интересные. Это очень круто. Так, история с канализацией, новый туннель. Тоже достаточно интересные истории здесь иногда. Некоторые я читал, некоторые были вообще бессмысленные. Я их даже... Не, я их не дочитывал просто, потому что, ну, было интересно почитать. Что журнал мне очень нравился. Я что-то пытался вот найти в нем
прикольное почитать и ничего не упускать старался. То есть максимум информации из него получить, потому что когда, смотрите, выходил журнал, надо было ждать 2 недели, чтобы вышел новый выпуск. И я до этого пересматривал все выпуски, которые у меня были, чтобы дождаться следующего выпуска. Так что вот так вот. Так, история канализации, новый туннель, это я рассказал. Скриньте, короче, и давайте, наверное, приближу даже. Скриньте и читайте, довольно-таки интересно. Так, теперь черепаший юмор, это шуточки, не всегда смешные, но иногда забавные. Давайте вот это прочитаю. Снова веселые картинки, боевой зачеркнуто, рогатый панцирь. Это прям, как, знаете, этот Макс Максимов читает мемы, то же самое можно устроить, только по черепахам, с черепашьим юмором. Нет, давайте вы сами это все прочитаете, вот я вам приближу вот так вот, не знаю, или давайте все-таки будет лучше, если вот так вот приближу. И вы сами сможете прочитать, поставить на паузу. Ну, там внизу ответ самый, он типа забавный должен быть. Но это не всегда, как я уже говорю, смешно. Ну, на это не надо обращать внимание, все-таки 2010 год, может, юмор был не таким. И досье на Кейси Джонса, вторую половину я вам не покажу, потому что сейчас мы изучаем только Кейси Джонса. Но я вам тоже это не покажу, потому что потом, когда вернемся с двух сторон. Так, ну здесь у нас путь дракона, все то же самое. И очень красивый, кстати, это не арт, это изображение больше драконолицего, и сзади Шреддера. Типа, он управляет, все дела. Карточки по теме и 8 карточек каждой упаковки. Ну и штрих-код, кстати. Кстати, он работает, интересно, надо будет проверить. Это интересно. Вы это слышали, да? Я надеюсь, вы этого не слышали, но я только что открыл журнал, как будто вырвал страницу. Так, Шреддер. Так. Здесь получается, смотрите, это задание. Когда мы переворачиваем журнал, здесь у нас есть табличка, какая буква к какому значку подходит. Далее мы возвращаемся вот сюда, типа, просто так объясняю, и смотрим послание Шреддера. Ребят, напишите в комментариях, что тут за слово. Тех, кто 3 первых человека, которые напишут, что тут все-таки за предложение было написано, вот сами буквы, которые используются в коде. 3 человека, которые первые напишут, попадут в следующее видео. И потом еще какую-то головоломку вы тоже попадете в следующее видео по обзору журнала. То есть вот тут будут ваши комментарии. Так, дальше. Оружие ниндзя. Что тут у нас интересненько есть? Я это, кстати, тоже читал. Это было достаточно интересно. Оружие ниндзя такое, как Юми, Оно, наверное, Оно, а не Оно, Кусаригама, Нагината и Кикицу Сёги. Вот Нагината, например, была у... Блин, я не помню, как ее звали. Не помню, блин. Ладно, неважно, у кого она была. У Кусаригама была, кстати, у некоторых Ниндзя Фуд. И у Микеланджело из 2012-х черепах она была, точняк. Юми не знаю, у кого был. Оно, я знаю, что был короткий какой-то Оно у элитного ниндзя. Но он короткий был, поэтому это, наверное, не то оружие. Так, содержание. И в следующем выпуске у нас... Бибоп и Рокстеди. Или Рокстеди, как вот он. По-моему, просто Бибоп и Рокстеди. Так, интересный комикс. Этот комикс реально интересный. Давайте вот, вы можете его, в принципе, сейчас заскринить тоже как-нибудь почитать, потому что мне он реально зашел. То есть это интересно. Неплохая вышла бы серия с таким вот роботом. Так. Я вам специально отдельно показываю 2 части, чтобы вы, если что, могли, заскринить, там, вот, руки убираю, и прочитать его, поставить на паузу. Дальше, коварные головоломки. Мне нравится, что в этом журнале 8 головоломок, то есть чем заняться, то есть уже хорошо. И почитать есть что-то порешать, и, в принципе, неплохо. Так что журнал мне очень нравится. Это кому интересно все-таки. Так, на старт. Выбери старт и передвигайся по стрелкам, прыгая на указанное количество полей. Хорошо, окей. Лабиринт. Лабиринты здесь интересные. Можете проходить, не знаю, пальцами или как-то там еще. Можете, кстати, сделать скриншот и просто маркером вот так проходить. Это кому все-таки это как-то интересно. Я надеюсь, такие люди есть. Так,
кусочки фот. Нужно из определенных кусочков построить картинку. То есть, вот. И на крыльях. С какого здания взлетит каждый бритволет? Ну, это уже... Блин, тут ответы есть. Обидно. Ну ладно, можете без ответов попробовать. Легенды зла, Хан на ринге. Это я не помню. По-моему, это я не читал. Да. Это я не читал. Наверное... Я не знаю почему. Но я... Скорее всего, я не все тут прочитал. Вот. Можете поставить на паузу и прочитать сами, кому это все-таки может быть интересно. Так, ужасные рисовалки. Это достаточно интересно. Я какую-то хрень тут намалевал 10 лет назад. Да, ну мне 8 лет было, ребята. Блин, я могу какую-то нормальную... Ну, смотрите, ну да. Ну, приходилось, ребят, приходилось. Это, кстати, я тоже нарисовал красивый Рокусаки. Никаких черепашьих узоров. А как узор может быть черепаший? Окей. Так, вот парочка, кстати, идей. Вот это мне понравилось. То, что я хотел вообще срисовать вот это. У меня не получилось. Ну, чем-то похоже, да? Вам тоже вам кажется или не кажется, что похоже? Не знаю. По-моему, похоже. Все. Досье на Дракона Лицева. И досье на Кейси Джонса. Можем, кстати, тут что-то прочитать. Оружие, хоккейная клюшка, бейсбольная бита, клюшка для гольфа, транспорт, особый мотоцикл, кличка Кейс. Ну, вот эта хрень вообще ни о чем. Прям вообще ни о чем. Кто-то должен стать по этих пор на драконов. Ну, это его цитата. И вот это вот, кстати, интересно. Это фактики, можно по сути сказать. Это факты. Да. Так, его карточка, кстати, Кейси Джонс удар. Хоть есть обычная супер редкая Кейси Джонс. То есть просто без ничего, не знаю, чего они ее не засунули. И драконолицый досье. Читайте досье, кстати, внимательно. Тоже пурпурные драконы. Тебе хватит мужества стать пурпурным драконом. Так, цитата. Богачи, гулящие по улице поздно ночью. Это просто овечки. Парень. А овечек должны стричь волки. Что-то такое себе этот в детском журнале. Ну, я понимаю, что он злодей, все дела, но все равно. Я думаю, не надо подходить к богатым ночью. Так, и плакат. Плакат шикарен, если честно. Плакат мне нравится, потому что здесь очень много бочек, которые не сосчитать. Их невозможно сосчитать. Давайте я вам медленно покажу весь плакат, потому что он не уместится в один кадр, потому что он реально огромен. То есть вот. Тест. Бочки с мутагеном могут взорваться в любой момент. Ответь на эти вопросы как можно быстрее. Ну, можете попробовать, почему бы и нет, потому что это вообще весь обзор делается, чтобы вы сами попробовали. И найди на картинке. Ниндзя фото тонущего слизи, двухголовую мумию. Это ж красивый король. Какая нафиг Сейчас я фокус сделаю. Какая нафиг двухголовая... Смотрите, ребят, двухголовая мумия. Что за лол? Кибершредер, какой-то мутант, черепаха-мутант и крыса-мутант. Да, двухголовая мумия, ребята. Крысиный король — это двухголовая мумия. Ну, я понимаю, что это так и есть, типа он, ну, по сути, мумия. Но, блин, у него есть имя, это крысиный король. Не знаю. Все. Это весь журнал. В принципе, это было неплохо в наши 2010-е года. Можем, кстати, вот цена его рекомендуемая. Это, давайте я вот вблизи и фокус. Рекомендуемая цена 99 рублей или же 16,95 гривен. Вот это времена были, ребята, дешевле, чем доллар, понимаете? 16,95 это дешевле, чем доллар. Не, ну я имею в виду по сейчасным меркам. Это неплохо. Это неплохо. Ну, кстати, еще и с журналом шла одна упаковка карточек. Примерно вот такая. Ну, вот так вот оно было, по сути. Вот так вот. Вот так вот. Оно лежало еще в пленочке. И здесь не было 49 рублей. Здесь была вот, ну, чисто пачка. Вот такая. Без этой надписи. Вот. Это было, ребята, тупо, ну, мое почтение.
Все, на этом все, друзья. Пишите в комментариях, на что следующее сделать обзор из вот этого всего. То есть я дальше буду обозревать, конечно же, журнал «Черепашки-ниндзя». 7, 8, 9, 10, 11 и так до 70-го. Ну, у меня, правда, не все, но там посмотрим. Трансформеры Прайм, супергонки. Что в следующей серии обозреть? Лего какой-то из этих. Я уже забыл, как это называется, блин. Ну, короче, вот этих рекламных хрень. Давайте я вам покажу. Оп. Это реклама... А, каталог, точно. Какой-то из каталогов... Осужда. Один из каталогов Лего. Вот. Все, ребят, на этом все пока что я заканчиваю. На этом все пока... Не знаю, когда выйдет следующая серия, но я попытаюсь побыстрее записать. Вот, кстати, что-то оторвалось от журнала. Не знаю, что это было, но надеюсь, оно не очень было важное мне. Да. Ладно, все, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, не забывайте ставить лайки, пожалуйста, это поддержка. Пишите в комментариях, что тут обозреть. Все, всем удачи, всем пока.